Стала работать частным. Потом у бабушки умер э, отец. Он был богатый, этот, э, петербургский купец. А бабушка здесь тоже была? А бабушка уже, ведь отец мой был, как вам сказать, ну, э, незаконнорожденный. Бабушка была на курорте. Вот там она познакомилась с грузинским князем, который ей колялся в любви. В общем, и от него она забери меня вот. Но он был готов на ней жениться, но его родители сказали ты князь, а это не Это не то. И, в общем, он... А дедушка его усыновил, дал ему фамилию и даже отчество. Ведь Аркадий Львович – дедушка, а отец – Кирилл Аркадьевич. И у нас как-то в доме вообще этот вопрос так не дебатировался. Вот. Все всегда считали, это я позже как узнал, что отец вот, не родной отец бабушки, она получила какое-то наследство. А она же здесь вот в связи с рождением отца, тогда же в то время это считалось позором. И он ее как бы сослал сюда, купил ей участок земли здесь, в общем, да не участок земли, а вот, ну, что остановилась она. Она сначала в Учдере жила, а потом переехали уже в Сочи. И здесь она познакомилась с дедушкой. У отца ухо болело очень, а он и в общем он всю жизнь мучился с ухом. Ой, а что я такое? А она стул обратно унесла. Да, чтобы ли... не, Лишний... чтоб не мешал. Да чтобы не мешал. Лишний столб, да. И, да, хотелось... значит, ну, дедушка работал, потом революция. У него это все национализировали. И дом, и лечебницу. А каким же образом тогда вернулось это все обратно? А в 30-м году, во-первых, дед, понимаете, он... В, 20, в середине 20-х годов, когда образовался этот ВЦСПС, тогда корпуса санатория вот, Марис Тереза были переданы в ВЦСПС. Вот. Это гостиница этой генеральши Буш. потом этот э, гостиница Бельвью на углу была, дедушка на лечебнице. Вот. И это был организован санаторий, так называемая Красная Москва, mm -hmm. первоначальная. А потом уже в 60-х годах, когда умер у нас mm -hmm. этот Марис Тарасов в Москве, Тогда переименовали быстренько mm -hmm. в Марийстанец санаторий. Ну санаторий а? у нас. Не Фабрицуса. Фабрицус, Фабрицус, да, да, да. Но между да. прочим здесь немножко не так было, потому что этот самолет упал в море на глазах у отца отец с матерью сидели на ривьере. Вот. И туда, а он только пролетел над этим ривьером и бухнулся метр в ста. Отбили. А туда поплыли эти молодые парни. В общем, они спасли вот эту женщину, а Фабрицу сам он был так пристегнуты ремнями, что они не могли отстегнуть, они приплыли на берег. И нож Конечно. перочинный mm -hmm. у кого-нибудь. А в это время появилось КГБ, оцепили. Это, скорее всего, было убийство. Такое, которое вот когда потом учились mm -hmm. Сталина в власти, mm -hmm. да. Чистки. Вот, дедом, дед работал в санаториях, он пользовался все-таки авторитетом большим. Он даже что-то три человека до войны имели свои личные машины. Uh -huh. Это дед, потом такой врач Топорский, и николай островский вот ну, жили мы до войны надо сказать ничего хорошо лучше чем можно сказать окружающие потому что те деток хорошо зарабатывал отец тут работал вообще семья так была на Беду. Ну, его арестовали. Один раз его арестовали в 1936 году. Но быстро выпустили. Вот год его только что-то. Или меньше даже продержали. Но наши были спокойны, считали, что как бы это дед ну, проверен и раз его отпустили. А в сороковом его снова арестовали. Но сколько бы он просидел, неизвестно, но он во время ареста умер в этом же доме. Правда, мама приду, он был после инфаркта. а в каком возрасте он был? Сколько а? а сколько ему было возраст? Возраст ему было в районе, сейчас, он 1972 -го года, 72. 1770, а, значит, значит, 28, 28 40, 60, 80. 68, год, да. Вот. И он, он, мама предупреждала, говорит, его нельзя арестовывать. Он после инфаркт слабый. Я, мы дадим расписку, что за него, что он никуда не исчезнет будет. Но они говорят, у нас свои врачи, у нас шел обыск. И во время обыска этот, один из работников НКВД к нему подходит, что-то ему пошел, шепнул. Они быстро собрались, и уехали, забрав деда, а наши потом на дорожке, вот этой перед домом, нашли чувяк деда, он был так, он, мама вообще его не хотела, они пришли под видом мужа больною, который заболел, вот кровотечение у нее было, его надо было увидеть доктора, а у него постельный режим был. А мама, значит, говорит, нельзя, он болит. А дед услышал это. А он был вот здесь за стенкой, его комната. Он вышел на площадку, что такое. А они, вот, доктор, нам надо вас. Он спустился в кабинет, и они там ему объявили об аресте. И он стонал очень, отец, когда приехал. Вот. Но, и больше вы его не видели? И больше мы его не, не видели. Но, Я вообще не... Видел. Нам сообщили, что он умер в... Москве в мае 41-го года, mm -hmm. а на самом деле он 25 февраля 40 года помер в Сочи. Mm -hmm. Потому что отцу через много лет уже когда так, сообщили по секрету врачи, что деда привезли во вторую больницу, но у него уже аргония была его уже нельзя было спасти. Yeah. Ну А те его не отдали, да? А? Те его не отдали? Нет. Его ну, а покоронили вот, вот, вот где мемориал. Mm -hmm. В том районе. Ну да, на кладбище. было. Да. А? Кладбище ну, там было, да? Да, старое кладбище. Старое кладбище, да. А мебель... Это каких годов? А? Вот это мебель, это какие годы? Это все того времени. Все того, да? да? До военного, да? да? в всяком случае, до военного. Угу. Да, это... вот только орел после военной. Орел, а, ну, ну такой. Ну, да. Угу. Я его купил на первую свою стипендию Ого. и присылали и деду, то есть папе. Отец его очень берег и запрещал его вообще трогать. Но дома работница вытирала его и уронила, и разбила. Отец как мог, скрепил, а вот крыло не мог. Тогда он взял куриное крыло и приспособил. А картина, это кто-то из вас? Картины, Писать. эти картины Сочинские, да. Сочинская художница. -а -а. Разные, я смотрю, все э -э -э разные, да? Ну, вот эти Собинаты, не знаю, вот. Не знаю, по-моему, травинова. А вот эти нижние да. картины, а -а -а. это наши э -э Акторые. художники. Это у меня был юбилей. У -у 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 -у. И мне они подарили. Я их повесил так. А вот там есть картина сына. Сын тоже рисует, хотя он и медик. Угу. Он же сейчас главврач центральной поликлиники. На конституции, да, которая? Да. Угу. Нет, но вот ну, сведения у Наташи, как будто Наташи говорила тетка, что бабушку они поместили вот когда тетка поссорилась с отцом здесь, вот с продажей дома, отец не хотел, чтобы она продавала. Он говорил, Лиза, подожди немножко. А там как раз начались вот эти налоги на частную практику. И получилось, в воскресенье пришел этот инспектор, а у отца было много больных. Он их всех записал и посчитал, что ежедневно это. И, в общем, на отца колоссальный налог наложили. Uh -huh. вот. И он не имел свободных денег. Он говорит, Лиза подожди, я немножко распутаюсь. Но правда этот инспектор ему сказал, вот выведите журнал. Через год я подсчитаю, если окажется, что я перебрал, тогда мы установим соответствующий. Mm -hmm. Ну и <laughs> отец записывал регулярно, нормально. Но отец он немного брал, а этот инспектор потом уже с отцом были менее так они, ну не то, что подружились, но ну, хорошие ну, отношения, потому что отец честно выдержал. И он говорит, знаете, Кирилл Аркадьевич, вас бесполезно проверять. Я прихожу к больным, он, а он нарочно занижает цену, которую он вам заплатил по сравнению с тем, что у вас записано в журнале. А у вас не было никогда желания пойти по медицинской? У вас желание по медицинской вот части нет? Большого нет. Это Вообще желание. Я увлекался техникой. Мне больше всего автомобили нравились. Ну, потом был семейный совет, как бы решили. А отец, он вообще сам был против того, чтобы я и сестра моя да. шла. Потому что как раз перед этим начали вводить талоны. И понимаете, на больного дается 10 минут. Это отца страшно возмущало. Как сейчас? Он говорит, ну а что он... больного? Один больной только переступил порог, и я ему уже могу рецепт все ясно выписать. А с другим мне надо повозиться. А главврач курортной поликлиники, он в курортной поликлинике работал, буквально секундомером у него в кабинете сидел. И говорил, Кирилл Аркадьевич, время, время там ждет, там ждет. И это страшно злила и он говорил нам не идите с медициной все покончено ну у вас один сын да один сын угу. но трое внуков да ну не считая конечно там еще внучатые племянники и так далее а правда не как нет ну я почти не знаю этих внучатых нет ну это не не допустим у, вот у Натальи Кирилловны, наверное. Ну, Наталья Кирилловна, это сестра. Ну, вот ее дети, ее дети. А потом... нет Нету, да? ага. Она ну... не была замужем. А, вот так, да. Она в Сочи живет же? Да, она в Сочи, она приходит сюда, она а, мне хорошо. готовит. А, это ж вы про нее и говорили, что вам она вам да. а, а ей да. сколько уже? Постарше на три года станет. она? на три года. Да, ей 30. 85 пять. И вот восьмого марта... Готовит. 8 марта как раз. 8 марта родилась? Ну, да. как интересно. Mm -hmm. и... mm -hmm. Мне очень хотелось на Камчатку. Mm -hmm. Но по распределению Министерства связи на Камчатке не было. Но у нас КГБ. И брало людей. Mm -hmm. И всех вызывали, спрашивали, куда. Я сказал, я Камчатку, О, у нас есть место на Камчатке. Я пришел, когда... А я жил у дядьки там. Mm -hmm. когда я сказал, что я вот... Меня хотят по линии КГБ оттуда, а мой дядька меня отматерил. Говорит, ты что? КГБ деда арестовали, а ты там сотрудничать с ним. Mm -hmm. Чтоб не было этого. И я, значит, Э, как бы э, так и старался на глаза не попадать этому товарищу. ну и а меня уже он когда они э, как бы договорились меня на медкомиссию послали в это на Литейном там здание как бы, там меня проверили. ну и все-таки я с этим товарищем столкнулся и потом сказал знаете я передумал. он говорит да вы знаете мы тоже у вас в моче оказался белок. <свят> это не подходит. <свят> не знаю, это ли была причина, но во всяком случае мы мирно с ними <свят> разошлись. <свят> Попросил меня перевести в Сочи. Меня они отказались, и, значит, по состоянию здоровья уволили. Я приехал сюда в Сочи. Здесь э, уже к концу шло. Ну, уже аппаратуру получать надо было. И... А родители говорят, что знаешь, ты договорись, чтобы на общественных началах. А когда штаты дадут, тогда тебя примут, уже раз ты там будешь работать. Ну там сначала удивились, что пришел и, а и это как слава. раз лето было на общественных. Ну, в общем, им... Там было всего штат четыре человека. Главный инженер, э, начальник строительства, бухгалтер и молодой человек рабочий. Всё. А, ну, рабочий также. Ну, и они меня с удовольствием взяли. Я им там ну, и с чертежами разбирался. В общем, ну, как мог, помогал. Ну, вот. И... Я начала работать там в мае месяце на общественных началах, а в августе уже штаты пришли. Меня сначала техником оформили, потому что инженерной единицы не было. А с 1 января 59 -го года, э, э, да, 59-го, меня уже на должность инженера и начальником семейной я вот... В общем, вы в самого вообще основания получается. Да, я еще, mm -hmm. в общем, когда... Уже у КВ радиостанция была готова, смонтирована, все. А этот АСБ, аппаратно-студийный блок, mm -hmm. на театральный еще только строился. Mm -hmm. Еще строительные, рабочие. Но аппаратура уже поступала. <coughs> Мы потом... Uh -huh. уже где-то в ноябре приехали настройщики, сначала монтажники, вот они смонтировали, помню, ä, первую передачу мы на Новый год дали. Mm. Вот. 60, То есть да. мы дали, это ä, монтажники давали. А мы так только mm -hmm. между ногами у них крутились. Вот. Ну потом настройщики, вот на, настройщиков уже мы учились, mm -hmm. потому что там настройка аппаратуры, измерения, все. Mm -hmm. В марте месяце уже начались э, пробные передачи. А в апреле, то есть в, да, 28 апреля нас приняли уже в эксплуатацию. Но ну, первый год, сейчас, извините, на телевидении бардак творится еще тот. Никаких браков, тех остановок, это не фиксируется. А у нас там в Министерстве связи было очень строго. и... Если более трех секунд картинки нет, брак, там столько-то уже тех остановка считается. Mm -hmm. Но первый год мы были от этого освобождены, потому что считались как бы учащимися. А через год уже мы работали регулярно. Я сначала работал в АСБ. Это аппаратно-студийный блок стационарный. Перешел на передвижную. У нас перетурбация там получилась. И я, значит, перешел начальником передвижной телевизионной станции. Вот это была очень интересная работа, живая. Мы ездили по предприятиям, тогда, понимаете, было телевидение в новинку, и если приезжала ли мы, допустим, с передачей или на какой-то объект, обычно сбегались люди, смотрели. И я помню, в Сантории Фрунзе мы приехали, провели, в общем-то, передачу, кто нам говорят, вы знаете, из-за вас чуть человек не погиб. Как? А он лежа, его положили в ванну на вытяжку, mm -hmm. и воду пустили, и сестра прибежала нас смотреть. Когда она вернулась, он уже пузырь mm -hmm. <с Bass> <такое>. <с <с> <с> вот В общем, такое вот дело mm -hmm. было. Но а передача интересная, чем мы спортивные, особенно спортивные, мы давали на интервидения mm -hmm. и даже на Европу. Mm -hmm. Помню, это был первый, это братьев знаменских, такое mm -hmm. соревнование. Вот. И проработал я, в общем, на телевидении до 1995 -го года. Mm -hmm. А потом это вот пенсионеры. Как говорится, их освобождали. А у меня сын кончил художественное училище помимо школы. И художник, он молодец, он с красным дипломом кончил. И меня там хорошо знали, но ну, меня попросили некоторое время побыть замдиректором по Mm -hmm. Ну, я там побыл замдиректором, mm -hmm. а потом в, э, э, инфаркт у меня получился, после него я уволился и занялся изданием папиных книг. Mm -hmm. Вот, первый издал я этот «Старый Сочи», потом папины стихи, потом воспоминания о дедушке. У вас, по-моему, есть о дедушке, я вам давал. Mm -hmm. Да? Под, а и вот под конец вот эта папина биография, и я написал это да. э генеалогическое древо.